Я благодарен нашим чешским друзьям за высококачественную работу, сделанную в сжатую сроки. Украина будет использовать, по большому счету, три абсолютно разных типа поездов для разных целей. Есть поезда среднемагистральные, так называемые, то есть Hyundai, которые предназначены для большого расстояния. Есть поезда Шкода, которые, как раньше, или межобластного уровня. Вот эти два поезда будут ходить по кольцу. Харьков, Днепропетровск, Донецк, Харьков. Друг навстречу другу. То есть обеспечивать связь трех украинских миллионников Востока. Они не предназначены для дальних путешествий. То есть 300-350 километров, такова будет дальность путешествия. И будут пригородные поезда. Мы обсуждаем, в том числе и со Шкода, этот вопрос. И потребности Украины составляют примерно 100 э, поездов среднемагистральных, 50-70 такого класса. И Украина нуждается в замене как минимум 600 электропоездов пригородных, то есть совсем как у нас говорят электричек. Со Шкодой возможность совместного производства этих поездов в Украине. Кроме того, мы до сих пор эксплуатируем электровозы чешского производства, особенно для пассажирских поездов классических. И они себя зарекомендовали ну, очень высоко, если они уже 30 лет мы их не покупаем, а они еще на ходу и на хорошем ходу и нет альтернативы поэтому производство электровозов совместное тоже нам интересно 620 мест из них 45 мест первого класса то есть цена полностью соответствует если на сегодняшний день брать полностью соответствует крылковскому вагоностроительному заводу хотя как бы это поезда немножко несравнимого класса я думаю угол. реально за три года из, ну, из нашей столицы организовать во все областные города, центральная Украина такое движение. То есть в Кировоград, в Чернигов, в Черкасы. То есть это вполне реально. Есть два варианта вообще, как бы организовать скоростное движение, чтобы, допустим, из Киева до Днепропетровска добраться там за полтора часа, а до Донецка за три, нужно проложить новое полотно. Это понятно. Здесь мы столкнулись с тем, ну, к сожалению, Советский Союз и Украина, которая частью, была частью Советского Союза, не смогла после Второй мировой войны развести грузовое движение и пассажирское. Поэтому, действительно, подготовка пути сложная, но она имеет... Это самый быстрый выход, мы же в конечном счете работаем для пассажиров, а не для того, какие тут стыковки. Мы сейчас проехали 180 километров, вы заметили, как мягко идет поезд. То есть 160 километров Укрзалезница и ее коллектив, инженеры и рабочие сделали все возможное и невозможное, чтобы такое движение организовать.